Здравствуйте, друзья! Хочу вам рассказать о креплении эхолота и датчика трансдюсера на борту ПВХолот. Для решения этой задачи у нас предусмотрен такой комплект. В него входит платформа для крепления монитора эхолота и крепеж для датчика эхолота. Он подходит для установки на баллоны различного диаметра. Конструкция регулируется как по выносу от борта лодки, так и по глубине погружения датчика. Комплект оснащен адаптером, который подходит под э, все системы Borica Fast. Конструкция состоит из платформы для монитора холота, труб и регулировочных соединений. Платформа и все регулировочные соединения изготовлены из полиамида, армированного стекловолокна. Она поставляется как отдельно, так и с различными монтажными системами. Я лично гарантирую качество произведенной продукции компании Борика, потому что являюсь идейным вдохновителем, создателем и активным пользователем.